Ми продовжуємо пошуки людей, для того, щоб рідні близькі знали, що з їхніми родичами відбувається, де вони, чи живі, чи здорові. Сьогодні їдемо з гуманітарної місії, веземо людям теплий одяг, їдемо розшукувати людей, яких родичі вже збилися з них шукати. Ми к вам по двом питанням, вам пайок. вас іщуть родственники. Просили нас заїхати к вам, щоб ви сказали, як ви жили здорові. Зіна Гаврушова, угу. доброго вечора. Прошу вас знайти мою маму Ганну Ой. Іванівну Захарова. Ой. Село Лебедьовка Курська область. Я і донька Зінаїда. Дякую. Я Захарована. Живу в Лібідьовці. Что я могу передать? А они не могут сюда приехать? Ну, если бы могли, я думаю, они бы приехали. По закону они не имеют права сюда приехать. Ну вот. Ну, как мы живем? Ко мне прибился мужчина, дед, из Сверликова. Мы вдвоем живем, а вдвоем выживаем. А по-другому никак. Я одна живу вообще уже четыре года одна живу. Все нормально. У нас проблемы с водой, но мы сегодня ходили на речку, нашли, где взять воду. Это то, что свет и нету, и газа, это само собой плохо. Зима на нас, что будем делать, не знаю. Хозяева! Вот Свои! Здравствуйте. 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 Как вас зовут? Вами тебя всего-то да. А фамилия? Полищук. Полищук. У вас ищет дочка. Если имеете информацию, пожалуйста, узнайте. Я ее единственная дочь. Спасибо добрым людям, что вы помогаете. Даете надежду жить дальше. Дякую. Спасибо, папа, что мне сказал. И скажите, что вы живы здоровы. Что вы хотели бы передать своей дочери? Мы запишем ей с книги. Ну что я, доченька жива. У чужих людей вот что я могу сказать? Дочечка, Галя, пожалуйста, забери каждый день. Ой, да я же сама осталась. А. Не могу, еще болею ноги. Ой, пожалуйста, ребята, пожалуйста, как-нибудь. У меня внучок в Курске, я ничего не знаю за него, что он там Ничего ой. не знаю. Рудковский Егор Витальевич. А вас как зовут? У меня? Надежда Владимировна Харитоненко. Передадите, что жива, да? да. да. Она да. очень переживает. Да. Спасибо, да, я знаю. себя, да, да. все будет хорошо. Спасибо Ох. большое, спасибо. Всего хорошего, спасибо до свидания. Большое, ребятки. Пищенко, <решил> Николай Григорий, чего любителька. А вас никто не может шукать? Нет. У вас родственников нет в России, есть, в Украине? Есть в Украине есть. Ну так может, ищут. <решил> да <и> найдут, попозже. <решил> так можете сказать, что с вами все гаразд? <решил> ну, все нормально. Пищенко, Виктор Александр. Я молчу. А у вас родственники живут в России, в Украине? Вас... <решил> ищут одни <решил> близкие. Дочка куда-то поехала и черта не... Неизвестно. Ну, поехали, мать. Уехали мимо, вот рядом жили. А -а -а. Мимо проехали, ну, мама, папа. И мимо проехали, ну, сказали бы, черт дьявол. Мы, мама, выезжаем туда-сюда. Не, мимо проскочили все. Вчера до, до нас вернулись люди из Беларуси, которые шукают своих родных, близких. Повідомили про те, що вони зверталися вже всі можливі інстанції, включно до президента Росії, і скрізь отримали відмову. Їм сказали, що люди, які знаходяться на територіях, які контролюють збройні сили, мають виживати самотужки, що державі на них просто начхати. І питання евакуації це питання саме людей, які не виїхали, які не змогли евакуюватися. Зараз їдемо населений під Свердліково до людей, яких також розшукують. Дізнатися, хоча принаймні ще живі вони. Як ви живі здорові? – Живі. Я вас прийшов запитати. Москвитин Анатолий Егорович, ну, Москвитина с да, Николаевна. В девятый дом. Молодежная девять. Это улица. Девятый дом. Это красный забор. Красный Прес, забор. А что, дочка? Да. да. Белоруссии. Да. А они все время про Белоруссию балакаете? Сегодня спрашивали. Ну и она все пытается. Как вас, звати? А? Как вас звати? Анатолій Єгорович. Анатолій Гороч в так. Так, так, так. А дружину вашу звати Зінаїда Миколаївна. Ну не буду вас тумити. Вчора набрала мене ваша дочка. Ооо, Смінська. Да, да. Дуже переживає як ви. О. Так що можете передати їй вітання. Звіть бабусю, брата, бо вона дуже хоче вас побачити і почути. Здравствуйте. Здравствуйте. Вчера звонила ваша э, дочка Жанна. Да, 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 да. Э, очень переживает за вас, спрашивала, как вы просила нас заехать, записать с вами видео. Ой-ой-ой, а... спасибо, детки милые. Мои. Передавайте ей привет. Да. Не плачьте, не надо. Ой. Миленькая моя, родненькая моя. Ну, в принципе, не знаю, может ты там чем поможешь. Образиться, как будто с начался с каким, чтобы нас выехать чтоб нас отсюда к тебе. Как мы болеем? И никак с нет? И, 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 и не знаю, что. что тебе сказать, моя хорошая, привет большой тебе от нас. Мы живы. Ну, здорово, я сама знаешь, какой у меня. Живы, здорово. Вас не обижают тут, вот, помогают? Помогает, а не, не обижают, никто не, не обижает солдат, вот с, с этих солдат никто не обижает Своих больше, больше обидит, чем солдаты обидят. Mm -hmm. Вот все, что, что, не обратимся и дадут. Диме тоже. А, говорит... вас не могут искать нигде? Ой, ой, ой. Ну, с Россией, потому что и с России звонят и ищут. Ну, если племянница. Она живет в Корыже, Ушковский район, возможно, она тоже уехала. Возможно, она меня ищет. А больше никто. Наташенька, если ты увидишь меня, мы в Светликово с вами. Ну, нам написали, просили записать с вами видео, что вы живы, здоровы. А, а кто? Сейчас прочитаю. Ищу своих маму и папу. Живут в селе казачье Локнь. Кристина Шатилова. А Кристина Кристина, а? да. Кристина Шатилова. Кристина, привет. У нас все хорошо. Да, можете. Я... Мы живы, здоровы. Кушать у нас есть что. Нам ребята привозят и хлеб и колбасу и все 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 продукты, которые. Нам да, у нас все хорошо. Надо, у нас все нормально. Дедушка Живем дома, тоже а нормально. никто нас не обижает. Бабушка Шура тоже хорошо живет с Ольгой Михайловной. Кристинушка, не волнуйся, у нас все хорошо. Мы вас любим и тоже очень хотим уже увидеться, соскучились сильно. Здравствуйте! Скажите, Надежда Кузинская, это ваша родственница? Мира 151, правильно? 151. Так. Это мои кумовья. Одна надія на вас і ваших э, військових суддів. Ви подружжя загуменних Сергія Олександровича, Олену Біонітину. Мешкали э, в Слободі Гончарівка, вулиця Миру, 151. Це не ви. Ми з але у нас такої все нет. Ну вот фотографія. Це ви? Да, це ми. Ну видите, я ж не придумав. Ні, ну у нас. Так. так. Ще раз, назовіть, може то ми. Это самое. Ну, подписано я... в телефоне, она подписана Надия Кузинска, сказала, что это кумовьява. Ну, я даже не Честное слово. Меня зовут Хардикова Нина Григорьевна. Я живу в Сын поехал в Курск и не приехал. Ну, он, наверное, там переживает. Да, переживает. Можете передать им, рассказать, как пошел. Сережа, сыночек, я тебе жду каждый день. Приезжай скорее. Уже два месяца я не видела. Что мне делать? Спасибо. Есть, есть Спасибо. хлебушек сегодня раздали нам. Сейчас вот только. Спасибо, картошечка, помидорчики. Только раздали хлебушек. Угу. А, Ребята, а вас как зовут? Меня Татьяна а зовут. Мне только когда -то внучечка. Отправить. Да не знаю, куда въехать. С чужими людьми. Как зовут внучку? Внучечку зовут Яночка. Угу. Яночка, ми живі, Внучечка, все добре. Все є у нас. Все є. Внучечка, не переживай за нас. У нас свієсть. Мальчики, десь це замість, що нам делать? Замерзать. Це все залежить від вашого путу. День сьогодні вдався все-таки вдалим. Ми допомогли людям, передали гуманітарну допомогу, передали теплі речі. Яко волонтерам з міста Харкова, саме пану Сергію. Самурай, дякуємо. Знайшли людей, яких розшукують. Я думаю, що родини дещо заспокояться, коли побачать наш репортаж, тому що їхні родичі живі та здорові.